Пакет, где у меня лежала пшеница, проник паук. А паук является символом лжи и как раз деградации, калиюги. юги И получается, пшеница стала запачкана и мы ее не сможем использовать. Поэтому мы просто будем возливать священное масло, и вместо пшеницы будем качественно пропивать мантры, которые вообще Улобнее. пшеница для чего бросается? Пшеница является как камертоном как таким неким эталоном благосостояния нашей территории. Если для Африки, допустим, это бананы, то для нашей территории это пшеница. Пшеница вбирает в себя все самое лучшее, что есть на нашей земле. И поэтому зерна пшеницы являются как бы такими небольшими эталонами, которые попадая в огонь во время возлияния священного масла, помогают окружающей природе восстановиться или настроиться в правильное русло, если вот люди своими неправильными мыслями, там какими-то поступками запачкали здесь территорию. А мы, допустим, когда кидаем пшеницу, территория восстанавливает свои... Поскольку сейчас пшеницы нет, то данный эффект нам нужно будет достичь мантрами. Соответственно, я предлагаю использовать мантру Сива, Сива, Истанра, Живя. Нет, я просто я? хочу узнать, какие ваши. Хорошо. Хорошо. Да. Что? Не, мы за. Хорошо. Aum Swara, Aum Swara, Aum Swarga, um, Aum 와, uh 라 -huh. right. А, Жанна, если вы хотите тоже осуществить огненное жертвоприношение, буду рад. Ну, так, Могу я забросить туда чуть-чуть? Той, той маленькой ложкой накладывается в эту ложку масло. Потом медитативно сонастраивайтесь с огнем, со Всевышним. И обойдя круг огня, воскладывается угу. масло на i got uh Аум свара, слава, слава, да. Свара, слава, да. Свара, Три или я прочитал? Свара, слава, слава, слава. Свара, слава. Свара, слава. Все, все. За... За вот Хочу. Кофе, народы.

славься, огонь, огонь, сай, сай вышни, рай, славься, огонь, огонь, сай, сай вышни, рай, сиева, сиева, и стадра живия, сиева, сиева, и стадра живия. Сиева, сиева, и стандра, и Ai, ai, sal, sal, sal. Вона допомогла нам завжди, щоб вона допомогла нам йти шляхом праві, щоб ми завжди згадували, завжди думали про тебе і думали, як нам направити свідомість тільки до тебе. А чим далі, тим більше. Чому чинделі? Ну то ж ви самі говорите, що бік деградації люди. Деграда, ну це якщо мої старі з такої точки зору на увагу. це якщо в контексті історії, так а а в якому конт? В контексті навпаки. Ну, особистого духовного розвитку ну, це так. треба зробити, щоб було навпаки. Щоб було менше діти. Хоча, от, наприклад, якщо взяти деякі ситуації, то виходить саме так, в принципі. Що чим далі, тим ключніше. Ну, І наш знайомий сьогодні. Так, що почутка? Ры, Я да. знаю, что -то. А что там там? Ну как, вы знаете, что как правило круг заканчивается на гусени, на которых или особо качественно повторяется сама мантра, которая и так на них повторяется, или повторяются какие-то мантры, расширяющие ее, или повторяется какая-то мантра, превосходящая ее. Ну, допустим, вы знаете, что у чета для Саурман э, есть большая бусина, на которую идет расширенная версия Саурман Карави. Угу. Ну, в принципе... И тут тоже так? Ну, тут не факт. Тут может быть Саурман Карави, может быть более качественное повторение э, обращения к тому или иному из богов. Допустим, можно на всех четко повторять Аум, Первоволны на имя гай, а он в на имя гай, а на большой. то же самое обращение к Перуну, только расширенное понимание. Феджа, такой, в каком это контексте есть. Не, ну это просто пример, это не надо даже к этому привязываться. Так что понятно? Так. Устройство mm. -hmm. четок не вызывает. Не вызывает. Каких-то. Я же еще не спросил, чего не вызывает. А то мне говорили, что ты две разделительные маленькие бусынки бусинки. Ну, есть, я их сам видел. И там я их делал? Ну, да. Так. Ну, так что ничего не вызывает, а все другие. Ну, ясно, что с ними делать. Так что, Датаяр, что у тебя с щетками? Это mm -hmm. для сиева, манкурай? Нет. А для чего? Вспоминай, сколько бусин должно быть для сиева, манкурай. 64. Почему? Потому что вы мне когда говорили, надо читать 4 раза Сиева Манкараев по 64 раза. Не 40. Нет. Нет, и нет, и нет, и совсем нет. Ну да, я говорил на ночь. Однако, знаете, если, к примеру, врач говорит на ночь пить три таблетки, это не значит, что в упаковке таблеток всего лишь три так и тут. То, что в каких-то случаях можно 64 читать, можно даже для севана тера использовать четкое здесь 64 бусы. Но а? вообще вообще... 36 эти... 30, да. 36 для Севи? Да, то есть... Так для Ар-Йорова? Да. Нет, ну можно и mm -hmm. эти использовать. И, кстати, мы сейчас на... 64 будем читать Ара ар Юра Яра Ужаманкара. Mm -hmm а точнее ее некой модификации. То, -то есть, все для ара, йорра, ура... Нет. Никак нет. Эти четки а, как усредненный вариант для чтения аум ар мантр и обращения к Богам. А, по какой причине мантры буквицы и мантры Богам а, являются схожими? и могут использоваться э, с помощью одних и тех же четок. Как ты думаешь? Потому что так как бы в Умарасе есть 64 буглы, так и в, в свету есть 64 основных Это, конечно, все прекрасно, но, допустим, на выступлении одной эзотерички, эзотеричка начала тем, что э, галактика Андромеда сошла с галактикой Млечный Путь и от этого зажегся синий пульсар и теперь мажечок человека будет светиться синим цветом, хотя ей можно, к примеру, дать дополнение, что у меня еще на телефоне лампочка синим цветом светится, то есть так и тут Ну і що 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 є 74. Питання совершенно не з той сторони. Вопрос питання з той сторони, що а, знаки Аон Расі називаються як богиці. Мені я вам теж поясню, то що мені не надо. О, ну ви на мене питаєте. Да да. Що це таке боги? Ага. Ну якби символи, які відкривають божественну суть і дні божества богів. Что значит слово Бога? Ну, предано Богам. Ну, ты, ну, я же сказал, тайка проявляет божество. Слово Бога есть понятие данное, есть понятие проявляет. Ну, тогда, возможно, знания, да, как веды, Бог, ба. Ой, лак же, Шахбар. А, вопрос в другом, что Бог вы это те, которые вмещают в себя божественную суть. А, Бог вы та, в которой проявлен yeah. Бог. То есть, по сути дела, Аум Араси в другом варианте может восприниматься как определенный пантеон. А чем тебе себе а святовыш, я сказал? Ну, достаточно простым. Одно дело, что, к примеру, я тебе четкие могу дать, но я, к примеру, в этих четках проявляться не собираюсь. Так же. Ж. И с другой стороны, к примеру, электросбыт может продавать электроэнергию и как бы тоже в этой электроэнергии не проявляться, так же ж. Поэтому то, что там кто-то что-то проявляется или кто-то что-то кому-то дал, и то, что конкретно в Боговых проявлены Боги, это очень разные грани восприятия. Понимаешь почему? То есть в Боговых проявлены Боги. Так? Ну да, тобто да, да, в да. Божьи да, да. Боги проявлены какие-то Боги. Да, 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 да. да, да. А почему, когда мы ну, Когда я читаю образные значения и боги, которые закреплены, то там, да, в принципе, за большинство из них отвечает Всевышний? Ну, нет, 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 нет. Всевышний ну, в разных своих нет нет Нет, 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 Вести, например... нет, нет. Нет, нет, а, нет, нет, нет. А так, что мы разбирали, что у каждой буквы есть соответствующая целая куча разнообразных параметров. В частности, за каждой из букв закреплено соответствующее проявление Всевышнего, и соответствующий бог, а также может быть закреплен соответствующий вид тонкоматериальных существ, соответствующий вид той или иной материальности, тот или иной э, химический элемент, тот или иной физический закон взаимодействия, тот или иной географический объект на Земле, тот или иной вид деревьев, тот или иной вид животных. Та или иная звезда, созвездие, и т.д. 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 Понятная идея? Что угу. с этой идеей делать? Осмысляться. Это хорошо. И, ну, Итак. А, а, а какие мантры такие на... То mm есть, -hmm. что мы не выполняем на этих чётках каждую букву? Всю... Одна четко одна буква, очевидно. Именно так. А если мантра... Mm -hmm. Бога. Так же сам. А, а які тоді 64 Бога відповідають яким? Ну, а, здесь не так. Здесь, если мантра Аум Ар-Аси, то надо название самих образів читати. Аум Ар-Ас и так дальше. Добре, а на оці, яка на середині маленькій? Нічого. она у тебя для других целей, целесообразно. К примеру, допустим, вы можете еще сравнить с моими четками. В моих четках здесь тоже в другой последовательности присутствует квадратная. Чуть-чуть. Но они очень похожи на метродатные четки по структуре. Но у меня здесь ряд Сказать, э, Вы там. Да. ну это как, допустим, есть те же самые камеры и фотоаппараты, любительские, полупрофессиональные, профессиональные, там, и уже со всякими пользовательскими модификациями. Так, а за модификацию? А это у тебя один из среднестатистических вариантов. Так что, то, а, для чего взяли его такая? ну как? Ну, к примеру, возможно, придется, чтобы ты э, читал обращение к какому-то Богу или какую-то такую мантру, где надо читать только 32 две э, бусины. Mm -hmm. Ну так, чтобы ты там не искал, то у тебя уже сразу и готово. А тайка по закону, если э, я ум российские мантры, то я должен выгнать еще. Он о А что ты за материал, что ты за камень? Ты играть чего? Кешмир, Кешмирович, Кешмаренко, мы же уже как-то разбирали. Не, хотя нет, с тобой мы еще не разбирали.